Этот туман. Так может это она и есть? Да. Так и назад. 5, 6. Мы добываем костер. Можно я порежу? Я залез на елки. Дорогие друзья, всем привет! Сегодня у нас великолепный поход в лес. Будем жарить картошечку, мяско, делать костерчик. Вот мы собрались, это моя родня. Сейчас мы идем встречать двух наших братьев. Вот тут какой-то спот, сейчас будем тут прыгать. Там гавкает собака, поэтому мы уходим. Вау! Короче, мы уже за городом. Здесь такой кусок отвалился моста. Мы немножко, короче, отдыхаем тут. Что ты мне... Опа! Отправляемся дальше. Вот мы уже в пути. Вот мы идем, и тут впереди гора. Там. Давай. Фу. Капец. Вот такой тут видочек 360. Он идет дальше, смотри, там этот туман. Так может это она и есть? Вот так вот мы отдыхаем. Вот так вот еще. Мы нашли унитаз. Можно сяду? Сейчас, подожди. Можно я сяду? Вот мы нашли унитаз, сейчас немножко отдохнем по очереди. Усы Серж, что ты натворил? Так легонечко. Вот мы идем, продолжаем путь. Здесь такие лабиринты. Мы вышли вот из этого леса, вот на такое красивенькое поле. Сейчас будем играть в бадминтон, скорее всего. Давай. Я снимаю. Смотри, как тяжело сейчас. Вот. Да я давно не играл. Какой рукой? Вот. 3, 4, 5, 6. О. Что тут было, мы отправимся дальше. Да. Переплываем. Смотри, Орел. птица, какая птица здоровая. Вот мы, короче, идем. Да. Как человек. Мы, скорее всего, подходим к этому лесу. Тут такие елки красивые. Будем тут, наверное, сейчас костер делать. О. Ты боже, коровка. Мы добываем костер. Нет, там буду сейчас. Красота. Будем жарить мясо в сковородочке и картошечку. Порежи, иди, порежи. Можно я порежу? Да. Ты отбивные делаешь. На. Сючкина. Вот так мы тут делаем мясо. Там костер, Дани. Сейчас костер уже дотухает, сейчас мы закинем сковороду. Такая у нас кухня в лесу с елочками красивыми. Вот мы тут продолжаем готовить, короче. Находимся на природе, и мы хотим сделать картошку с мясом и с луком. И еще хотим сделать чайчик, попить, покушать что-то вкусное. Ну вот. Да не трогай ее, она не жарится. Иди фольгу приготовь, куда.
уже все. Конечно. Я залез на елки. Вон они там снизу. О, тебя видно. Вот я тут, короче, высоко. Короче, там елки, вон там поля. Ну это вообще жестко. Я не хочу отсюда слезать. Кушаем картошку уже второй раз. Короче, мы покушали, затушили костер и отправляемся дальше. Ё-моё. Нет, смотри, она умеет идти. Ой, откуда вот эти... Я не могу поверить. Это трамвай. Где дома? Ребята, поход был интересный. Мы Великолепный. наелись очень сильно, можно сказать. Великолепный. Следующий Подписывайтесь на канал, ставьте лайк и будьте начеку, ведь мы на связи. И музыка какая-то эпичная. Я не знаю, что еще сказать.